Как вы считаете, это правильное решение оставить прежнюю цену на проезд, но увеличить интервал движения между маршрутками? Я слишком мало езжу вообще на автобусе. Не знаю, не могу сказать. Я первый раз слышу про это вообще. Да, так лучше. Я считаю, что правильно. Прежний, то есть цена прежняя, а интервал, чтобы было больше, чтобы была наполняемость людей больше в автобусе. Пусть чуть-чуть пореже, но зато хоть и будет дешевле. То есть вы согласны постоять подольше на остановке? Да, согласна. Ну я ж на пенсии, мне не спешить некуда. Если ты опаздываешь, если мы уже знали, что в это время приходит автобус, то немножко неудобно. Лучше дольше постоять, но дешевле ездить. Это выход. Действительно выход. Ну да, будет труднее ездить, но при этом люди не будут поднимать... Вопрос о том, что дорого, потому но что зарплаты не растут. ехать теперь проблема невозможная. График должен быть прежний. Вот у нас сократили на 12-м. Один. Очень много. Сейчас людей будет очень много. Вот утром пропускаешь 7 автобусов, люди перепадают на работы, в училище. Палка в концах. В общем-то я не, не против повышения цен, но дело в том, что был бы комфорт какой-то. Автобусы остаются те же старые, обычно в село дают. Те же старые автобусы, они очень часто ломаются. Люди потом пересаживаются на другие автобусы. А что вот они сократили... Конечно, очень плохо, потому что ну, автобусы, вы сами знаете, не безразмерны, правильно? Вот у нас 4,50 проезд, льготы получается 2,25. Лучше уже всем 4,50, ну, чтобы были маршруты, ходили как положено.